маникюр, а то я забыла, у меня маникюр по праздному там время. Вот так отлично. Она даже через домой не планирует. Да, там что-то тут все. Там вот не слышала. Значит, она сейчас все это расчешет, голову расчешет, и штаны расчешет, пальчики лысенькие, и бантик, да, носики? Ну, не знаю, он не пили, когда это не принципиально. Хорошо, а без юбочки, да, собачка у вас? Без юбочки. Так, и губёшечки, да? Так, и на ушках лысинки, треугольнички и кисточки. Треугольнички. Бантики, треугольнички. Ну ты что мне хочешь рассказать такое, а? Мама скоро твоя придет. Железы мы чистим всегда без... И головёшка тоже. На расчесочку. Вот там синенький столичек. Эконом деньги для семьи. Не-не, прямочки. Ага, вот там нет. Все, пока. Еще слышишь? Ага. Займись. Пусть посидит. Ничего не понимает. Двери и так стоять будет. Я за ней тоже. Молли пришла только подстричь голову и маникюр сделать. Больше ничего ей не надо. Спинку не надо. Что потому что сильно красивая и так. Да. Невозможно просто.
поэтому решили только довольствоваться этим. Хорошо. И зубки почистили. Ой, какой новый вот такой ряд. Чистокол. Да, Моля? Улыбнись. И здрасте, с Новым годом всех. Поздравляю с наступающим. Да? Сердечко. Всех люблю. Всех с Новым годом. Всех люблю. Всех с Новым годом. Я очень красивая девочка. Ну что такое девочка? Я такая девочка. Молечка. Ты Молька? Ты Моль или Молли? Моль. Молька. Пимс. Трм. Дрынь. Не дрынкается. Не дрынкается у Мольки. Приводить в порядок. Картина, это собачка такая вот белая.